Сегодня в международном аэропорту Владикавказ произвел посадку самолет рейсом Санкт-Петербург-Владикавказ. Добро пожаловать в наш солнечный край. Город в солнце, стены белые, все под дымкой, все не смело, словно росчерком пера, завершающего дело. Застывает воздух криво в отражениях воды. Так красиво, так красиво, так красиво. Но мой однозначный секрет успеха – это в моем партнере и в той команде, которую мы с ним вместе создали. Люди – это главное. Ну и, конечно, трудолюбие, и нужно видеть цель, к которой ты идешь. Для того, чтобы привлечь инвестиции, мы не просто должны заявить, что мы самые лучшие по инвестиционной привлекательности, а мы должны создать соответствующие условия, чтобы любой бизнесмен, который хочет свои деньги вложить в республику, он понимал, что эти деньги вернутся с прибылью, и он спокойно сможет работать. Никто ему мешать не будет, никто у него не отберет в дальнейшем его бизнес и так далее. Тогда мы получим новое предприятие. Новое предприятие – это налогооблагаемая база дополнительная. И эта налогооблагаемая база позволит нам наращивать собственные доходы. Компания «Остров» существует 15 лет, и все свои 15 лет мы занимаемся торговлей рыбой и морепродуктами. Когда в Россию появилось эмбарго, такое понятие, то импортозамещение стало интересно и для нас. И мы, как любые предприниматели, конечно же, искали для себя дальнейший путь развития, путь реализации своих планов, самореализации. Когда мы приобрели у Россельхозбанка ферму ордонскую, конечно же, мы стали очень детально наблюдать за потенциалом именно разведения форели в республике, потому что у нас уже был, так сказать, маленький тренажер, да, мы называли это в Ордоне. Сегодня это уже крупная ферма, ее объем до 700 тонн доходит, где мы находимся, это Даркохум, 1000 тонн. А начиналось все так, и, конечно, когда мы увидели перспективу, то мы уже стали полностью свое внимание уделять и республике, и непосредственно рыборазведению. Этот участок Даркох мы приобрели в 2018 году, и он состоял из 6 старых бассейнов. Мы здесь произвели также реконструкцию, построили новый подающий канал и отреконструировали дамбу. Плюс достроили 60 бассейнов. Это у нас первый и второй каскад, и впоследствии достроили еще и третий каскад, 25 бассейнов. На 2018 год у нас производительность наших объектов составляла всего 400 тонн живой рыбы. В 2019 году мы уже подняли нашу производительность до 1100 тонн, а в 2020 году планируем поднять до 2000 производительность. Также в нашем комплексе есть и цех переработки рыбы, производительность которого составляет 20 тонн в сутки. У нас есть линия производства охлажденной рыбы и заморозки. Также мы используем новые технологии. У нас есть камера акустической заморозки, которая позволяет заморозить продукцию, то бишь нашу рыбу, без повреждения ткани. И, соответственно, при разморозке рыба имеет все показатели по органолептике, как и свежая рыба. Когда мы приехали в республику, то мы действительно ощутили большую поддержку со стороны властей. Большую помощь компании «Остров» и по сей день оказывает Министерство сельского хозяйства и непосредственно Казбек Татрадович, министр ваш сельского хозяйства. Также мы очень плотно сотрудничаем с главой республики Вячеславом Зелимхановичем. И у нас есть по всем нашим сложностям возможность обращаться и к министру, и к главе республики. Это, конечно, нам очень помогает. Мы хотим получить большое экологически чистое производство, которое будет приносить пользу не только нам, как бизнесменам, но и будет приятно республике, что у нас есть такое хозяйство, что мы можем выращивать, самое главное, и мы выращиваем хороший продукт, который
не просто может конкурировать, а превосходит любые европейские продукты в этой же области. Ас, дай одну рыбку. Один и два, все нормально, отлично. С каждой партии выбирается рыба для определения органолептических показателей. В частности, рыба должна быть без механических повреждений, чешуя плотно прилегать к телу. Жабры должны быть ярко-красного до светло-розового окраски. После делаем срез филюшки и определяем качественные показатели мяса. В частности, мясо должно быть плотным. Определяется путем нажатия пальцем. При нажатии пальцем ямочка не должна образовываться. Если даже образовывается, то она должна быстро восстанавливаться. В нашем случае ямочка вообще не образовывается, что означает, что наша рыба, наша филюшка является отменным качеством. И регулярно мы отправляем рыбу в аккредитованную лабораторию, где определяются различные показатели, в частности, токсичные элементы, содержание патогенной микрофлоры и так далее и тому подобное, на основании которых можно заключить, что наша продукция полностью соответствует всем требованиям технического регламента Таможенного союза о безопасности пищевой продукции. На сегодняшний день очень часто принято популяризировать именно IT-технологии, что единственный лифт в достойную жизнь у молодежи – это блогерство, то хочется сказать, что сельское хозяйство на самом деле – это тоже прекрасный и перспективный бизнес. И в эту сторону я призываю молодежь смотреть, учиться этой профессии. Нам очень сильно повезло, мы сразу же начали сотрудничать с сегодняшним, нынешним нашим директором Антоном. Он до этого занимался в Карелии разведением рыбы, и у него специальное образование. И потом уже совместными усилиями мы стали искать разных специалистов. И по сегодняшний день у нас происходит набор специалистов. Если есть образование или желание, то всегда можно обратиться в компанию. Это у нас участок фасовки. Очень ответственная здесь работа. Вся рыба проходит через меня. Мы здесь фасуем рыбу, каждую рыбу взвешиваем и по категориям отправляем. Если попадается бракованная рыба, то есть с повреждением кожного покрова, с мехповреждением, мы ее отделяем и на дальнейшую утилизацию. Если у нас поступают заказы на замороженную продукцию, мы также принимаем с хозяйств рыбу, то, что вот снималось раньше. Она у нас проходит также разделку, мойку, зачистку, сортировку, отделяется брак. Все остальное поступает в это отделение. Раскладываем вот на такие телеги, причем используем пластиковые подложки, чтобы рыба была правильной формы, чтобы не было там каких-то, вот как, допустим, если убрать подложку, у нас получается вот решетка, да, железная, и, соответственно, при заморозке будут какие-то прогибы, то есть отпечатки, то есть для повышения качества внешнего вида, то есть нашей продукции, мы используем вот такие вкладыши. В дальнейшем мы закатываем в холодильную камеру. Это у нас уникальная, можно сказать, шоковая установка с акустическим эффектом. Мы закатываем, в среднем уходит на заморозку 2-3 часа. Когда температура в толще рыбы достигает минус 18 градусов, мы ее достаем. Нам очень сильно помогает осетинская земля и прежде всего осетинская вода. Она настолько чистая, она настолько действительно способствует развитию форели, что даже когда уже люди едят мясо в Петербурге, в Москве, то это отличие чувствуется. И нам остается только помогать природе и чуть-чуть подкармливать рыбу.
Вот даже на примере нашего вот этого хозяйства, вот оттуда в первые бассейны поступает горная природная осетинская вода. Она очень богата кислородом, и если детализировать информацию, то на каждый литр там около 12 миллиграмм кислорода, после чего она проходит первый бассейн, и за счет того, что там рыба живет, дышит, развивается, кислород падает. И дальше мы уже смогли приобрести специальную технику, которая восстанавливает, и получается во второй бассейн опять вода попадает богатая кислородом. Что же касается третьего каскада, то там наши ученые создали вообще потрясающую вещь. Вода погружается на 3 метра в землю, и потом уже обратно выталкивается, обогащенная 12 миллиграммами кислорода и всеми полезными свойствами. У нас полностью экологически чистая продукция от малька до икры. Кормим кормами одни из самых дорогих кормов. Корма из Дании, без красителей, без антибиотиков. Не принимаем никакие химикаты. Сельское хозяйство настолько интересная вещь, и настолько она не охваченная в России, что нам еще есть чего делать здесь. И у нас есть соглашение с республикой о том, что мы должны каждый год прибавлять по ферме. Почему у одних получается, у других не получается, я думаю, это вообще вопрос мироздания предпринимательского. Просто возникает всегда огромное желание, чтобы твоя идея превратилась в жизнь. Я думаю, что любой человек, богатый или бедный, для того, чтобы использовать только одно правило, им движет желание и одержимость реализовать свой проект, свою мечту. Про рыбу для нас самое главное, чтобы она действительно стала самой полезной и самой вкусной рыбой. И для этого у нас есть все. Для этого у нас есть желание, для этого у нас есть образование, для этого у нас есть специалисты, есть что инвестировать, есть взаимодействие с властью республики. И самое главное, у нас есть все природные достопримечательности республики, потому что благодаря воде именно она становится такой. Также мы сотрудничаем еще с мелкими хозяйствами. Что это означает? Мы предпринимателям предоставляем посадочный материал, рыбу мелкую и корма. Также обучаем их сотрудников, как правильно выращивать, как правильно следить за рыбой, как кормить ее. Наша рыба – это исключительно экологичный продукт, потому что на производстве категорически неприемлемо использование химических добавок. Мы используем только импортные корма биологического происхождения. То есть никаких лекарств, никаких антибиотиков здесь нет и быть не может. В нашем селе очень трудно с работой, и не надо далеко добираться до города. Нам также выдается транспорт для того, чтобы мы добирались на работу. Заработная плата у нас хорошая, оплачивается всегда вовремя. Мы очень благодарны нашему руководству за хорошее, уважительное отношение к персоналу, к сотрудникам компании, за их вежливость и ответственность в нашей работе. У нас оплачивается полностью белая зарплата. Наши сотрудники гарантированно получают больничные отпускные, все социальные выплаты. Плюс мы заботимся о них, мы оплачиваем им дорогу, так как наши участки находятся не в населенных пунктах, а удалены от них. Мы оплачиваем топливо и организовали горячее питание. За любым успехом стоит титанический труд, мечта о ее реализации и, конечно же, везение. Нам не хватает профессионалов, у нас очень много ведется дискуссий на тему, где их брать, и даже есть программа о сотрудничестве с вашей сельхозакадемией национальной, о том, чтобы брать людей на практику к себе и самых толковых оставлять и давать им достойную заработную плату. Люди должны вместе с вами быть одержимыми. Мы планируем каждый год строить по большой ферме в Осетии. У нас готовится соглашение с республикой, где будут прописаны наши планы. Вообще мы видим около 10 тысяч тонн в ближайшие 5 лет.
Предпринимателя отличает всегда огромное желание реализации своей мечты. То есть все-таки вот этот большой минус для близких у предпринимателя всегда будет на первом месте. Это его проект. Вот эта одержимость, который помогает реализовать проект. Мы стремимся к созданию самого лучшего рыбного хозяйства в стране. Это реальная цель, и мы будем ее достигать. Инвестиции в сельское хозяйство всегда перспективно, потому что человечество не может не есть. В острове аквакультуре работает научно-исследовательский институт, которым наш и директор Антон им руководит. То есть, да, у нас постоянно проходят опыты, мы постоянно что-то ищем. Каждый год открываем по новой ферме. Это новые рабочие места. Сегодня у нас работает около 150 человек. Сегодня идет строительство в Коржине крупной фермы, которая однозначно прибавит рабочие места. С гордостью я могу сказать, что компания «Остров» за время своего нахождения в республике еще никогда и никому не отказала в помощи. Когда происходило восстановление памятника Великой Отечественной войны, мы принимали посильное участие. Также мы очень близко взаимодействуем с вашей детской футбольной командой сардонской. Плюс мы очень взаимодействуем с вашими спортсменами, с фондом ветеранов. Начинается строительство вот здесь, вот в Даркохе, детской игровой площадки. Я именно представляю ту категорию людей, которые в современном мире видят в основном плюсы. Тут тяжело давать совет, потому что у человека должно быть желание чем-то заниматься. Если просто существует желание, интересная работа и достойная жизнь, то я бы смотрел в сторону однозначно сельского хозяйства и IT-технологий. Это как раз те две вещи, за которыми я вижу будущее, это интересно. Мы очень ждем молодежь Осетии у себя в компании, выпускников сельскохозяйственной академии вашей национальной. Мы вместе будем пропагандировать осетинскую мечту и осетинскую продукцию. Мы докажем всему миру вместе, что то, что сделано в Осетии, это всегда красиво, вкусно и полезно.